я как законопослушный гражданин приду с решением суда, приду суда исполнитель, я выполню решение суда. Пусть покажет мне, на каком, на какой представе, на каких основаниях они сюда пришли. И устраивает этот цель. Они меня просто заставляют обращаться в суд. Я опять подал исковое заявление. Будет у них решение суда, я выполню решение суда. А это что мне Что? Это мое решение, мне решение. Не в ради. Я могу судиться, сколько положено. Скажите, пожалуйста, а да. что там было указано? На вот сейчас Раде. я э, э, написал заявление в Ровенский апелляционный суд о том, что я прошу забувязать миску раду продолжить, продолжить термин Дии ар, э, договор Аренда с 2017.

там не, за, э, не, за, э, не заставляли продолжить аренду, Там и никто не забовязал меня оставить эту территорию, потому что здесь майно, здесь было раньше мусорка. Я облагородил, я вложил свои средства. Вот а они мне приходят и порешкужает за, занятию предпринимательской деятельностью. Как это называется? Вот он в очках пришел, кто он такой? Представился. Если придет суд. Он же не, грубо говоря, пришел ко мне в квартиру. Ну раз это мое майно, правильно? выше вы же журналист? Да, журналист? Ну вот к вам пришли в квартиру и ломают двери. Без оснований, без санкций. Ну вот, вот милиционер и вот милиционер. И я пришла, и... На пистави чего? Вы приходите домой и говорите, на пистави чего вы пришли? на, на писании решения суду. Есть судоисполнитель, есть решение суда. Пусть покажут. У вас есть документы на Вы околадеют? не меня. Все документы находятся в суде. Вы можете на... показать документы на Кому? Нам. Ну вот я сейчас был в городе сейчас только приехал. Вы можете нам документы на Давайте документы завтра. Прав... Послушайте меня. Вот давайте завтра. 12.00. Мы встретимся. Я принесу вам документы и, и, и да. буду апеллировать на, закон на законодательство Украины, на какие подставе я здесь нахожусь. В 12 часов будьте... Тут? Да.